Вентилятор E6-138 имеет электромотор с одной скоростью вращения и мощностью 55 Вт. Электропитание мотора 220 вольт. На корпусе вентилятора сделаны кронштейны для крепления деталей на его посадочное место в котле. Производитель данного вентилятора — итальянская компания FIM, страна производства Польша. Данная запчасть подходит для котлов торговых марок Proterm, Sonnier, Duval.